Людмила Львовна Арфа. Я хочу прочитать свои старомодные стихи. Первое. «Царицына в липах». Написано 9 июля 2023 года. Любви амброзия влекла в старинный парк, в медовый аромат торжественной аллеи. Там липы стройные так ласково шумят, и память о любви там бережно лелеют. О, липы, только вам присущ галантный строй, вы устремились ввысь в ажурной светотени. Июля празднично возвышенный настрой возводит к небесам дворцовые ступени. Но сладкий аромат, лелея все вокруг, напоминает мне о тонкости затеи. Цветущей красоте сомкнуть объятья рук, забыв в аллеях лип о мраморе Растрелли. О, липы, о, Олимп, амброзия богов, в прогретый солнцем день здесь воздух оживила, исходит с высоты реальностью без слов волнующей любви божественная сила. Вторые стихи, пока без названия, написаны с 22 в ночь на 23 мая в цветочное полнолуние. Люблю смотреть в лучах заката игру жемчужных облаков. В эфире розовым и злато летят и тают без возврата, не зная пламенных оков. Люблю поэзии волненья пред идеальной красотой, весенней силы пробужденья, земли родной преображенья в соединении с мечтой. Люблю царицынские липы, их дух счастливый сквозь века, с дворцовой музыкой слиты стоят торжественнее свиты, нас осеняя свысока. Люблю Эллады жаркий пламень и русских зим хрустальный блеск, и небо звездное над нами, сей философский вечный камень и человеческий прогресс. Люблю слиянье моря с небом, аквамарина с синевой, в гостях у солнечного Феба, приняв дары от юной Гебы, вкушать торжественный покой. Третье стихотворение «Царицынский фонтан». Написано было в 2008 году. Играют нимфы над водой в жемчужной россыпи фонтана. То веер вдруг раскроет свой, и белоснежную струей блистают в звуках фортепиано. То своенравную рукой кидают жемчуг на ступени. Танцуют нимфы над водой в жемчужной белоснежной пене. Здесь не Элизиум теней, не Эвридики на свободе, то в ясный лучезарный день искусство царствует в природе. Ликуют нимфы в вышине, легко взмывая над водами, и в рукотворной белизне вдруг рассыпаются цветами, вновь образуют хоровод, прозрачен он и быстротечен. Екатерины славный род красой блистательной отмечен. Да здравствуют музы! Слава Аполлону с Артемидой!